Место, где все ждут упоротых женщин. Я великий путешественник из одной норы в другую. Подсвеченная фонарями, рыжая зима меняется на мокрый туман. И из тебя никогда не выбраться. Реальность морфится уже просто так с тобой разговаривать. Разве сейчас мы зайдем поглядеть на вылетающих из улья головы пчел? Они издают шум разногудящих ячеек, который заставит тебя забыть все предыдущие слова. Ты даже не знаешь, смерть или что для меня не так уж важна, как считают многие. Мы с тобой в унисон скрипим костями, обнимая друг друга. Ночью ты обязательно переворачиваешься на другой бок, пока я блуждаю в идеально гладкой поверхности белого шума сна. Снова вижу непрерывность парков. Бывают дни, даже когда к словам относишься по-другому. Их длина переполнена вымороженной нежностью, которая светится зеленоватыми бликами под закрытыми в темноте окнами абсолютного спокойствия. Все чаще я забываю, кто вокруг меня, кто, блять, вы, я один здесь. А кто-то даже звал равнодушным. Я вот уже несколько месяцев живу с посторонними примесями в крови. И может даже выходит, что никогда не был трезв. Мое сознание — это лодка, плавающая в ванне, полная бензина и скипидара. Я очень сильно хочу курить.